пришла смс-ка от Фрэнчиса. Ника, надо увидеться, встречаемся на Castle Drive. Фрэнчис. Ну, я собирался, помните, да, к Филу? Но до этого заедем. Заедем. Тихо. Заедем за оружием. Ну, за броней, точнее. А то после предыдущей миссии у нас совсем ничего не осталось. Ну, а потом поедем к Филу. Все-таки давно уже нас там ждут. И узнаем, что там Рэй затеял. Тем более, что там совсем рядом от оружейного магазина этот Фил с Рэем. Вроде бы же там Рэй должен быть. Я уже забыл. Да, да, да. Он нас туда позвал. Но на карте отметилось, как именно Фил. Ну, Фил так Фил. Там-то что? Фил Бочина, наверное, да? ФБ. Фил Бочина, скорее всего, так. Ну, а мы стандартно за броней. Дай мне броню и все, и хватит с меня. С тебя и с меня. К Филу Беллу, все-таки Фил Белл это, а не Фил Бочина, как я думал. Ну, Фил Белл так Фил Белл. Ах, там случайная встреча, ребят. Хотелось бы пропускать. Что это у нас здесь? Кто это у нас здесь? Hello, hello. Nico, isn't it? Yes. Who are you? Ivan. You don't remember me? You nearly killed me, motherfucker. Good to see you. Yes. Shit, I owe you my fucking life. Fantastic. Hey. I'm doing great, man. Life is good. I'm living here now, doing very well, engaged, happy. Business is good. I love this fucking country, man! What about you? I'm not a gay, and a lot of people want me dead. Apart from that, same as you. What business? I lend people money. But all very friendly. Listen, do you want to come along? I've got to see someone just around the corner. Come with me. Опять встреча, да? Come on! Встреча за углом. Возьму-ка я дробовик. Ай, за углом, да, конечно. Ехать придется. Ладно, съездим. Начинает мне надоедать, на самом деле, однообразно все. Поезжайте с Иваном и заберите деньги. Ладно, сделаем. Come to Liberty City, but only speak to Russians. Of everywhere here, Alderney is the most like... Нет, не вернулся он в Россию. Hey, homeboy, hit me up with that paper you borrowed. See, you want that back? I thought it was a gift, B. You and us being so tight, huh? If you and your boy don't get out of here, we're gonna start taking his person. My friend lent you some money, and he wants it back. These commies is a long way from home, son. Send him packing. Ты меня заколебал. Стреляет он там сверху. Все, последний остался. Деньги забрали. Оружие забрали, все отлично. Тысячу баксов заработали, блин, но броню мне сняли опять. Все, к Филу едем. Едем к Филу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Засмотрелся я на радар. На радар. Эй.
Я вообще забыл, что они там с Филом-то задумали. Ой. Я случайно. Почините, ничего страшного. Я думал, вы не откроете, придется выбивать, а вон оно как. Нас ведь здесь ждут, поэтому открыли. That thing? Our friend did what? 37 and 8? No. What about them swingers? How's Molly? The kids? А вот и Рэй. Okay, yeah, I gotta go. Let's out. Hey, Рэй, so, who's the pal? Phil, you remember Nico, he's a good friend of mine. Can we talk? Sure we can talk, as long as we don't talk too much. Interesting times, you know what I mean? Did you hear about our friend, the guy with the thing? Yeah, you mean Harry, the guy with the hat? No, the guy with the, you know, the bada beep bada boop. Yeah, the guy with the, and the... Yeah, that guy. Yeah, I heard. So be cool, Rey. Listen, I need to speak to you alone. Yeah, Phil, see, that's the thing. I kind of know what you're gonna ask, and I can't. What do you mean you can't? I can't do it, Phil. I got a lot of interest right now, business is really taking off, and I don't want any distractions. Well, as you can see, I got my own issues here. Look, Nico is good. He'll do what you need. And you say he's a friend of yours. Sure, good to meet you. Yeah. Come here. The Triads have this big chunk of brown they're desperate to get rid of. Talking about it all over town. Wanting to offload it at any price. They think it's cursed or something. Prove it is. Take it from them. It's loaded into a truck going to Franklin Street and West Dyke. Get a hold of it and give me a call. Sure. But Mr. Bell, it's going to cost you. You got it, no problem. Great. Say, nice stereo you got there, Phil. Thanks. Yeah, so Philly, you ever hear from your ex-wife? What kind of question is that? Just ask it. Get the hell out of here. Every time, this motherfucker. А что там с его бывшей женой? И поехал, и поехал. Поехали в переулок, что нам остается? Покатаемся. Откроют нам ворота. Вовремя, надеюсь. Спасибо. Ну, значит, это подельник Рэя, ну, то есть приятель и подельник, дела ведут с ним. О. И Рэй попросил помочь своему другу Нико, который никому в этом, в этих делах не отказывает, лишь бы платили бабло. Все началось с Влада, как вы помните, да? Убийство его. А где же все-таки Дмитрий? Вот мне вопрос. Пропал куда-то. Не ищет нас больше. Потерял власть. Или что с ним стряслось? Тот парень из прошлого появился, которого мы не убили. Заработали на нем еще 1000 долларов. Так, вот этот переулок, и что нам здесь нужно сделать? Расстрелять этих людей и забрать грузовик, да? Именно так. Так, Ника, давай-ка мы с тобой отойдем, знаешь, куда? Вот сюда. Отсюда всех видно. И нам просто нужно будет снять всех со снайперской винтовки. Ух ты! Какого хрена? Да встань ты! Ай, да. Вообще все неправильно сделал. Как я должен был забраться на него сверху? Вопрос у меня такой. Ладно, мы сейчас все заново сделаем. Попытка номер 2. Как я должен, по-вашему, здесь всех расстрелять, что ли, и потом... Ну, я могу, конечно. Сделать это легче всего будет вот так.
Ника, Ника. Кто там еще? Есть, получилось. Как я должен пробраться в кабину? Пробел, ну и нажимаю. Нажимаю. Давай, давай, Ника, Ника, давай. Вот это да. Давай, Ника, ну. Блин, ну и... Как... Вот это циркачество, блин. Сейчас упаду, блин. Давай, Ника. Давай. Пока прямая. Ух. Почти слетели. Есть контакт. Ба. Красавец, Ника. Свадебный подарок к старому особняку. О, тут совсем рядом. Напоминает мне из третьей части. Тоже особняк там, одной шишки, помните? Очень напоминает. Hey, you Frankie? Your uncle asked me to give you this wedding present. You're a lucky guy. I don't know about that. I gotta sit on this stuff until Phil gets over his paranoia and we can ship it. Meantime, I gotta pack it into some cars that go faster than this thing. Sounds like a fun honeymoon. Later on. Все вышло. Ох ты ж, мотоцикл тут какой, а? Санчес. Горный. О. Вау! Your nephew's got his wedding present. Nice to be done. He's a good kid. He deserves something. Hopefully he'll look after it. Nico, you looking for more work? I'm always looking to earn a bit of extra cash. Great. I know a guy who needs a man like you. Only operates on an outside line, though. Go to the payphone on the corner of Petullo and Hardhack. He'll call you. Даже так? Фрэнсис? Убийца. Даже так. Ладно. Нам домой. А потом отправимся к Берни, наверное. Ну и к этому таксофону тоже охота съездить. Если честно. И посмотреть, что это там нам приготовили. Может быть, к нему отправимся сначала. А потом уже к Берни. Забыл его, кстати, как зовут. Белл? Nico, I told Jimmy T about it. He wants to meet you. Has he got work? Yeah, he's got stuff that needs doing. Head over to his house off of Beaverhead in West Texas. Джимми Пегарина. Еще и к нему можно теперь. Замечательно. Мотоцикл я себе сохраню этот. Ладно, ребят, серия получилась покороче, чем обычно. Ну и ладно, 20 минут тоже неплохо. Всем спасибо за просмотр, всем пока.
Всем привет, с вами развлекательный канал S&G, меня зовут Александр, и мы продолжаем проходить GTA 4. В этой серии, кстати говоря, да, между сериями произошло одно событие, нам пришла смс-ка от Фрэнсиса. Ника, надо увидеться, встречаемся на Castle Drive, Фрэнсис. Но я собирался, помните, да, к Филу? Но до этого заедем. Тихо. Заедем за оружием. Ну, за броней, точнее. А то после предыдущей миссии у нас совсем ничего не осталось. Ну, а потом поедем к Филу. Все-таки давно уже нас там ждут. И узнаем, что там Рэй затеял. Тем более, что там совсем рядом от оружейного магазина этот Фил с Рэем. Вроде бы же там Рэй должен быть. Я уже забыл. Да. Он нас туда позвал. Но на карте отметилось, как именно Фил. Ну, Фил так Фил. Нам-то что? Фил Бочина, наверное, да? ФБ. Фил Бочина, скорее всего, так. Ну, а мы стандартно за броней. Дай мне броню и все, и хватит с меня. С тебя и с меня. К Филу Беллу все-таки. Фил Белл это, а не Фил Бочина, как я думал. Ну, Фил Белл так Фил Белл. Ах, там случайная встреча, ребят. Не хотелось бы пропускать. Что это у нас здесь? Кто это у нас здесь? Hello. Nico, is it? Yes. Who are you? Ivan. You don't remember me? You nearly killed me, motherfucker. Good to see you. Yeah. Shit, I owe you my fucking life. Fantastic. Hey. I'm doing great, man. Life is good. I'm living here now, doing very well, engaged, happy. Business is good. I love this fucking country, man! What about you? I'm not a gay, and a lot of people want me dead. Apart from that, same as you. What business? I lend people money. But all very friendly. Listen, do you want to come along? I've got to see someone just around the corner. Come with me. Опять встреча, да? Come on! Встреча за углом. Возьму-ка я дробовик. Ай, за углом, да, конечно. Ехать придется. Ладно, съездим. Начинает мне надоедать, на самом деле, однообразно все. Поезжайте с Иваном и заберите деньги. Ладно, сделаем. Come to Liberty City, but only speak to Russians. Of everywhere here, Odorny is the most like... Нет, не вернулся он в Россию. Hey, homeboys, hit me up with that paper you borrowed. See, you want that back? I thought it was a gift, B. You wanna be so tight, huh? If you and your boy don't get out of here, we gonna start taking his person. My friend lent you some money, and he wants it back. These commies is a long way from home, son. Send a package. Ты меня заколебал. Стреляет он там сверху. Все, последний остался. Деньги забрали. Оружие забрали, все отлично. No, man. This means something. I'm the big shot moneylender who screws his hot apple pie American.